Послевоенные годы кашель не называли простудным, его боялись. Если он поднимал с кровати ночью, значит дело шло плохо. Вам ведь знакомы такие ночи. Темно, в груди свистит, горло дерет, вдох короткий, а кашель рвет изнутри так, что темнеет в глазах. Днем еще держишься, а ночью организм сдается. Именно в такие моменты понимали, ждать нельзя. Перед сном делали ночную смесь. В кружку куриный желток, ложка меда, ложка сливочного масла.